Продолжение банкета. Здравствуй, коробка номер 3. Это та вчерашняя отдыхающая, и там на машине. Значит, после вычислений было окончательно вычислено, что коробки эти две не такие, как надо. Точнее, датчики в них. Это более свежая, может быть, 15-16 года. Там тоже что-то кто-то воткнул когда-то. Потому что мне уже казалось, что инвертор, может быть, там заземление плохое в датчиков. Эта коробка старая. И по стару, как рекомендовалось проверять датчик, 3 обмотки 20 Ом, одна в пределах сотки и еще там вторая в пределах сотки обмотки датчика. На моих же двух коробках было 20 Ом, 78 и 73 Ома. То есть задающая 20, остальные снимательные 78 и 73 Ома. А требовалось, и мне это не давало покоя. В конце концов, вот в этом датчике сопротивление соответствующее. Не подтвердилась моя такая слабенькая теория когда-то, что фазы, может быть, перепутаны, разные пины. Нет, такие же, как здесь, там А, Б, С или там Ю, W, В. И здесь все одинаково, синхронно. Потому что я перекинул сейчас кабель также и вращается в то же самое нужное направление. Сейчас остается это, стоит на земле для 120% убедительности. Сейчас подключен провод к датчику, к ротору, и заблокировать нужных вилл. Потом вот этот 100-вольтовый провод ткнуть на машину и попробовать сделать резет. То, что вчера удалось сделать, адаптировать датчик на фейковом, скажем так, на фейковом действии. То есть родное, естественно, ничего не адаптируется, пришлось подключать контроллер. А сейчас попробую адаптировать нормально, подключено, когда все штатно. По моим расчетам, она должна захватить эти данные, и после этого также на этой коробке нормально завестись, как бы уже на нормальных данных. Точнее, не завестись, а как бы сделать, что она крутанется, как вчера в примере, и заведется. Самое главное — это адаптировать датчик. Как и предполагалось, эта коробка обучилась сразу. Она уже тут вращалась, пробовала стартовать без 12-вольтового стартера, что странно. Появилось некоторое значение обучения, и ошибка в любом варианте уже не появляется. Соответственно, для меня странно, что вчера она крутит секунду или там полсекунды, не видит реакции от двигателя и дает команду на стартеру. Здесь это крутит в чистом виде, и стартер пока я не слышал. Не знаю. В общем, принято решение. Та коробка уходит обратно, откуда она пришла. Та, которая на машине, это уже хозяйская, она неинтересная. А это будет ставиться. То есть датчик, всему причиной был датчик. Еще раз повторюсь. На коробке на этой 2 вида датчиков с сопротивлением, соответственно, с некой индуктивностью. Здесь одна обмотка 20, вторая там, допустим, около сотки, и вторая еще чуть больше сотки Ом. Там одна обмотка 20 и 2 где-то около 78-80. И все время висела ошибка о невозможности, и датчик не обучен. Значение положения ротора там как бы вне диапазона. Вот на этом как-то все.